Как забрать контракт по текущему ремонту больницы, практически не падая в цене? Давайте разберем для примера открытый конкурс по 44 федеральному закону, где начальная максимальная цена 51 миллион 500 тысяч рублей. Заказчику требуется текущий ремонт в Каширской больнице. Ценовой критерий 60 баллов, квалификация 40. Заказчику было интересно увидеть общую цену исполненных договоров и наибольшую цену одного из контрактов. Итог: партнер набирает аж 95 баллов, что дает ему победу почти по максимальной цене контракта. Для кого-то балловая система — это сложные формулы, а для кого-то это возможность заработать по максимальной цене. Если вы относитесь к первой категории, пиши слово «тендер» в комментариях, и мы расскажем, как работают конкурсы.